Это вторая и заключительная часть по нормалям в дизайнере. В этом видео мы создадим свой алгоритм полностью с нуля. На вход у нас будет подаваться карта высоты, и на выходе у нас будет полноценная карта нормалей. Будем использовать векторные произведения векторов, и в конце немножко затронем тему по созданию своих функций. Идем дальше. И последнее, что мы сделаем в нормалках, это мы создадим сами нормали по картам высоты. Давайте возьмем опять Shape. Опять у нас будут параболоиды. Тайлинг 6, к примеру. Давайте scale чуть уменьшим. Вот так вот. Инвертнем, как мы делали в прошлый раз. Создадим пока нормалку, по которой мы будем ориентироваться, и выходную ноду. Все, и теперь мы обновляем. Видим нашу нормалку. Давайте интенсивность увеличим. Отлично. Все. Нормалка работает обычно. Теперь мы сделаем свою нормалку. Мы будем делать ее из входящей карты вот этой вот. Давайте мы создадим сразу пиксель процессор. И как мы будем действовать? Смотрите. Мы помним, что нормалка это перпендикуляр. Допустим, вот у нас есть плоскость. Нормаль это перпендикуляр к данной точке. Это мы помним. И первое, что мне пришло на ум, когда я думал, как бы это сделать, первое, что мне пришло на ум, это векторное произведение векторов. Просто я помнил, что векторное произведение векторов это и есть вектор, который перпендикулярен этим самим двум векторам. И я подумал, что от этого можно как-то работать. И смотрите. К примеру, у нас есть какая-то точка. Давайте мы представим вот это вот клеточки. Это как пиксели, да? Это нам сейчас поможет. К примеру, у нас есть какая-то точка текущая. И мы будем знать координаты вот этой точки. Давайте даже вот напишем вот этой вот. Этого пикселя, то есть соседних этого пикселя. Этого и этого. У исходной текущей точки есть какая-то высота. Ну, то есть вот здесь вот от 0 до единицы. И у этих точек есть какая-то высота. И зная, зная разницу высоты относительно этой точки, мы будем знать, насколько отличается высота этих точек. То есть, грубо говоря, это z-координаты у нас будет трехмерного вектора. А координаты соседних точек это и будут наши вектора. Вот сейчас я рисую вектора, но они у меня в двухмерной проекции. А на самом деле с добавлением карты высоты они у нас будут подниматься в высоту. То есть сейчас они, грубо говоря, перпендикулярны. Но так как карта высоты будет не однотонной, то вот эта точка будет, допустим, выше в 2 раза, чем вот эта. И если мы возьмем, допустим, вот эти два вектора, давайте вот это будет у нас вектор А1, это А2, это вектор А3, не забываем вот так представлять, это вектор А4. И если мы рассчитаем векторное произведение векторов А2 на А3, то у нас будет вектор перпендикулярный этим двум векторам. Это как раз и будет вектор параллельный вектора нормали, потому что нормаль у нас единичный вектор, мы потом его еще нормализуем. И самое главное еще свойство в векторном произведении векторов, то что третий вектор, он создает правую тройку векторов. Что это такое? Как я запоминал? Я запоминал так, что если мы умножаем, грубо говоря, вектор А2 на
А3. Вот у нас А2, А3. Если мы закручиваем винт от А2 до А3, то у нас он вкручивается внутрь. Это значит, будет у нас минус. То есть вектор будет с минусом направленный туда, внутрь экрана. Если у нас мы перемножаем вектора А3 на А2, то есть те же самые вектора, просто поменяем их местами, то вектор тоже будет перпендикулярен этим двум векторам, но направлен на нас. И нам нужно будет рассчитывать как раз вот эту связку. То есть мы будем перемножать, допустим, вектор А2 на А1 и А4 на А3, либо там А3 на А2. Сейчас решим. И зная формулу вычисления векторного произведения векторов, мы будем находить вектора, которые параллельны нашим нормалям. И единственное, что нам надо будет после векторного произведения векторов сделать, это нормализовать эти вектора, и тогда они будут у нас единичные, и это точно будут наши нормали. Пока, наверное, непонятно. Мы сейчас начнем все это делать и будем иногда возвращаться к этому рисунку. Давайте. Первое, что нам нужна, конечно, текущая точка. Любая текущая точка. Допустим, у нас какая-то точка вот здесь вот есть. И обязательно нам нужно сразу же найти к этой точке 4 наших точки. А1, А2, А3, А4. Давайте мы создадим сразу координаты этих точек, если бы это у нас была единичка. Если бы у нас пиксель был единичный, то у нас относительно текущей точки координаты вот этого вектора были бы по оси x у нас минус 1, по оси y у нас 0. Так, это у нас точка А1. Точка А2 у нас по оси y 1, по оси x 0. Значит, здесь по x 0, по y 1. Это точка А2. Точка А3 по x единичка, по y 0. 1, 0. Точка А4 у нас имеет координаты по x 0, по y минус 1. Вот у нас 4 точки. Вы можете их пометить, чтобы удобнее вам было, но я пока этим не буду заниматься. Дальше. На самом деле у нас пиксель не равен единице, а мы помним, что пиксель у нас равен единице, деленное на размер экрана. На размер экрана, где он у меня? Правильно, не вижу. Вот, на размер экрана, на этот, 2048. То есть нам нужно взять и забрать текущий размер экрана. Это у нас получается переменная size. Она у нас двухмерная для x и для y. Для упрощения мы будем использовать квадратную карту. Поэтому мы просто отсюда возьмем, вытащим только координату x. В данном случае она у нас равна 2048. И разделим единичку на 2048. И у нас получается длина одного пикселя. Вот она. Так, это координаты текущей точки, это длина одного пикселя. Вот здесь, вот это давайте мы пометим уже. Так, что ж такое? Длина одного пикселя. И теперь, если мы длину этого пикселя перемножим на вот этот вектор единичный, то у нас получится как раз координаты соседних точек относительно текущей точки. Смотрите, мы перемножаем.
Перемножаем мы скалярным произведением. Не путаем скалярное произведение вектор на число и скалярное произведение векторов и скалярное произведение векторов, которым мы сейчас будем заниматься. Скалярное произведение вектора на число — это просто число, которое умножается на все координаты вектора. Вот в данном случае это число, а это двухмерный вектор. Мы перемножаем, и тут получается не минус 1 в координате x, а минус 1 умноженное на какое-то маленькое число. Так, здесь мы тоже высчитаем вектор. Здесь тоже. И здесь. И в данном случае вот это вот координаты от текущего вектора, координаты x, y, x и y. Но нам нужны координаты на экране. То есть, если у нас текущая точка вот здесь, соседняя вот здесь, она у нас, вот это неправильная координата. Чтобы узнать правильные координаты относительно текущей точки, вот этой 0,0, нам нужно сложить вот эти координаты с координатой текущей точки, позиции. Вот. Теперь мы складываем. И то же самое делаем. Так, не то подхватил. То же самое делаем для остальных векторов. Так, это готово. То есть вот это координаты x и y соседних точек А1, А2, А3 и А4. Но мы помним, что нам нужна будет еще третья координата, высота. Для этого мы и рассчитывали, в принципе, вот эти вот координаты текущих точек, чтобы узнать высоту у них. Во-первых, мы узнаем высоту у текущей точки с помощью нода SampleGray. Точно так же мы узнаем значение в соседних точках. Раз, два, три, 4. Готово. Дальше, если мы из значений А1, А2, А3, А4, вот этих вот, вычтем текущее значение, мы узнаем, какая разница высот между этими точками. Это и будет у нас z-координата. Мы вычитаем. Делаем раз. Вычитаем текущую точку из соседних 4. Сделали. Теперь, сейчас это у нас именно координата z, которая у нас пойдет в наши вектора. Координата z. Дальше. Сразу прикрутим сюда интенсивность, чтобы рассчитывать интенсивность нормалок. Это, естественно, помните, мы координатой z крутили интенсивность. Поэтому, если мы сейчас умножим какое-то число, float, допустим, 22, к примеру, умножим на значение, то это и будет наш коэффициент. Пометим, что это коэффициент. Даже не коэффициент усиления нормалки. Ну, усиление, уменьшение, интенсивность. Вот это число
Мы потом поменяем этот float на переменную, чтобы могли крутить. Пока у нас это число. Какое-то рандомное. 22 я поставил. Теперь у нас есть z-координата и x-y координата. X, y откуда нам нужно брать? Смотрите, мы сейчас будем рассчитывать нормалку относительно текущей точки. Соответственно, каждая текущая точка у нас будет 0,0. И значит, координаты векторов у нас получается, мы можем взять либо вот эти координаты. Почему либо-либо? Нам не нужна длина вектора, потому что мы потом будем нормализировать ее все равно к единичке приводить. Поэтому мы можем взять либо вот эти значения, либо вот эти. Ну, давайте начальные возьмем. Я сделаю так. 3, 4. И сейчас так, чтобы не путаться, чтобы у нас паутины большой не было. Получается, это координата x, y, а вот это координата z. Значит, мы создаем трехмерный вектор. И вот это у нас получается точка А1. Дальше создаем второй трехмерный вектор. Это координата z. Это у нас будет точка А2. Следующий вектор. Точно так же создаем. Это у нас точка А3. И последний. Координаты x, y и координата z. Это вектор А4. Все, вектора готовы. Они у нас не единичные. Они у нас имеют какие-то значения, либо больше единицы, либо меньше единицы. Скорее всего, меньше единицы, потому что... хотя больше единицы, потому что здесь же единичные вектора, и здесь какое-то число больше нуля. То, скорее всего, конечно, они больше единицы все. И дальше можно было, конечно, нормализовать их. У меня изначально так и было. Но смысл их сейчас нормализовывать, если мы сначала можем их перемножить, векторное произведение сделать, а уже потом нормализовать. То есть я, получается, изначально нормализовал вектора два раза. Перед векторным произведением и после векторного произведения. Я считаю, что перед векторным произведением не обязательно нормализовывать вектора. Поэтому мы сейчас будем производить векторное произведение. Как рассчитывать векторное произведение? В принципе, это гуглится очень просто. Я думаю, это у вас займет 5 минут. И достаточно емкие ролики есть на YouTube. Можно посмотреть за 10-15 минут и понять, что это такое. Чему равно векторное произведение? Давайте я... Где бы написать? Давайте... Да, вот здесь буду писать. То есть, в данном случае я буду перемножать А2 на А1. Вектор А2 умножаем на вектор А1. Почему я перемножаю не А1 на А2, а А2 на 1? Чтобы у нас искомый вектор был направлен на нас. То есть, если у нас есть какая-то плоскость, мы нашли вектор вот этот вот, а не вот этот. То есть, вот этот вектор нам не нужен. Нам нужен вот этот, который смотрит на нас. Так, это я удалю. Итак, векторное произведение векторов считается через определитель матрицы. Как мы ее записываем? И, G,
k, это верхняя строчка. Во второй строчке мы записываем координаты вектора a2. Давайте это будет x2, y2, z2. В третьей строчке мы записываем координаты вектора a1. Это x1, y1, z1. И нам нужно найти определитель этой матрицы. У нас получается g умножаем на минор. G умножаем на минор вот этот. Получается y2, z2, y1, z1. Что вот это такое? В принципе, вот это y2 умножить на z2 минус y1 умножить на z2. Давайте мы сразу запишем это произведение. То есть я это уберу. И напишу скобку. Получается y2 умножить на z1 минус y1 на z2. y1 умножить на z2. Это у нас, грубо говоря, будет x-координата текущего вектора. Дальше мы ставим знак минус, потому что здесь будет у нас плюс, здесь минус, здесь плюс. И не забываем, что это уйдет в координаты у нас потом. Дальше. Давайте перенесем сюда. J. Тоже скобки. J, минор у нас получается вот этот и вот этот. Соединяем их. Получаем x2 умножить на z1. x2 умножить на z1 минус x1 умножить на z2. x1 умножить на z2. Дальше. Плюс. Идет плюс. k умножить на скобки. Вот этот минор. Это получается x2 умножить на y1 минус x1 умножить на y2. x1 умножить на y2. Все, и вот эта вот координата у нас получается будет координата x. Вот это со знаком минус координата y. И вот это координата z. Перпендикулярного вектора к этим двум. Так, шпаргалка у нас пусть висит. Сейчас мы вот эти вектора разделяем на x, y, z. X здесь у нас y, z. Так, это у нас точка. Случайно, не то сделал. Вот так. Это у нас точка А1. Это у нас точка А2. Это у нас точка А3. И это у нас точка А4. Итак, нам нужно перемножить А2 на А1. То есть мы сделаем вот это перемножение и вот это перемножение. Почему мы будем делать два векторных произведения? Я хочу найти среднее число. То есть у нас будет какой-то вектор относительно, перпендикулярный относительно двум этим и перпендикулярный относительно двум этим. И средний вектор у нас будет усредненный более точная нормалка. А потом мы также с диагоналями еще сделаем. То есть у нас получается будет произведение, точнее не произведение, а среднее из 4 нормалок, исходящие из одной точки. Так, значит, нам нужно произведение первое А2 на А1. Это у нас произведение А2 на А1. А2 на А1.
А это у нас произведение. Так, закручиваем винтик. Точнее, нам нужно откручивать винт. А4 умножить на А3. А4. А4 умножить на А3. И чтобы нам не путаться, А4 мы перекинем сюда. Вот они, координаты А4. Координаты А3 вектора сюда. Здесь А2 перемножаем на А1. Вот так вот. Так, давайте чуть-чуть увеличим, чтобы было удобнее, чтобы мы не запутались. И чтобы не было паутины сильной. Так. И погнали. По вот этим формулам. Значит, координата x у нас будет равна y2 на z1. y2 вот. Умножаем на z1. z1 у нас вот. Угу. Минус перемножение y1 на z2. y1. Блин, я, наверное, так еще сильнее путаюсь, когда я поменял местами. Давайте вернем. Давайте это будет 2, это 1. Так будет проще, мне кажется. Хотел сделать как лучше, получилось как всегда. Так. y1 умножить на z2. z2 у нас вот. Вычитаем. То есть вот это вот координата x. Давайте мы поставим здесь обозначение, что это x. Давайте просто какое-то число добавим сюда к x. x1, к примеру. Дальше. y. Y у нас получается с минус. То есть мы потом перемножим это значение на минус 1. И в скобках x2 на z, x2 умножаем на z1. x2 умножаем на z1. Минус x1 умножить на z2. x1 умножить на z2. И все теперь это не забываем умножить на минус 1. Это у нас координата получилась y1. Дальше координата z. Считаем x2 умножить на y1. x2 умножить на y1. Минус x1 умножить на y2. x1 умножить на y2. Так, проверяем. По идее, каждое число должно использоваться два раза. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Вроде ошибок нету. Так, это у нас идет со знаком плюс, и это координата z1. Дальше. То же самое сделаем сейчас вот с этим векторным произведением. В принципе, я думаю, можно было бы просто скопировать. Так. Давайте подумаем. А2, А1. Здесь А4, А3.
Давайте, да, давайте сделаем хитро. Давайте мы сделаем просто вот так вот. Мы скопируем. И переставим вот это вот сюда. Это у нас А3. Это у нас А4. И, естественно, вот здесь вот мы обозначим другие сеты. Y2, Y2, ой, X2, Y2 и Z2. И значит, это векторное произведение у нас получается А4 на А3. Так, лень двигателя прогресса. Теперь, самое сложное мы сделали вот это вот перемножение. Можем его скрыть, я думаю, она, чтобы нам не мешала. А дальше нам нужно найти среднее значение двух векторов. Вот этого вектора и вот этого вектора. В принципе, это находится очень просто. Мы складываем, допустим, координаты x1 и x2 и делим на 2. Это и будет у нас среднее значение. Мы складываем x1 и x2, делим на 2, потому что два вектора. Это у нас координаты x. Дальше складываем y координаты. y1 и y2. Делим на 2. Давайте, чтобы паутины не было, я буду так писать. И то же самое с z-координатами. Делим на 2. И складываем это все, соединяем все в трехмерный вектор. Сначала двойной, теперь тройной. Все, вектор у нас готов трехмерный. Он у нас не единичный, но он параллелен вектору нормали. Единственное, что сейчас надо сделать, это нормализовать его. Мы нажимаем Normalize, выбираем. И теперь вот это у нас единичный вектор. Но это у нас единичный вектор трехмерный, а пиксель-процессор у нас на выход просит четырехмерный вектор. То есть нам нужно еще добавить альфа-канал. Альфа-канал у нас всегда будет единичке равен. И вот это у нас выходное значение. Так, все у нас посинело. Скорее всего, где-то я ошибся. Я знал, что с первого раза у меня это не получится. Давайте, во-первых, посмотрим, что у нас по каналам. Так, что у нас по каналам. И посмотрим, что у нас внутри. Так, и сразу мы выведем сюда. Давайте мы проверим сразу интенсивность. Мало ли, может быть, от нее как-то зависело все. Нет. Так, синего цвета очень много. Правильно. Смотрите, что я забыл сделать. У нас получается здесь... Я рано сделал вывод. Почему? Потому что в данный вектор у нас в формате он принимает значение от минус 1 x, y и z координаты до плюс 1. А нам нужно любая карта. В Substance дизайнере вы знаете, что там черно-белый канал.
Он идет от 0 до единицы. Естественно, нам надо сейчас преобразовать это все в формат от 0 до единицы. Делаем уже знакомым нам способом. Сначала прибавляем, так как это трехмерный вектор, прибавляем к нему тоже трехмерный вектор, который имеет значение 1, 1, 1. И, соответственно, у нас вот здесь уже вектор в диапазоне от 0 до 2. И теперь нам это все нужно разделить на 2. Делим тоже на трехмерный вектор, который у нас 2, 2, 2. И вот это вот у нас как раз получается единичный вектор в формате от 0 до плюс 1. Как раз то, что нам нужно. И вот сейчас мы создаем четырехмерный вектор и добавляем сюда альфу. Выводим. И в принципе уже что-то похожее. Давайте посмотрим. Давайте единичку здесь поставим. Вот у нас нормалки от Substance Designer. Вот это наши нормалки. Но видно, что у нас интенсивность чуть побольше. Давайте мы сейчас добавим здесь крутилку на интенсивность. То есть вот здесь вот вместо 22 мы поставим getFloat и вытащим input канал. Вот так. Теперь у нас все пропало. Вернулось. Странно, единичка у нас вообще почти пустой. Очень слабая нормалка, да? 22 более-менее норм. И в принципе уже средние значения двух вот этих вот векторов уже дают более-менее адекватную нормалку. Она у нас похожая, да? Давайте проверим визуально. Давайте увеличим 100. Да вообще, по-моему, идеально. Отлично. Стоит ли усложнять граф? Ну, я думаю, стоит. Просто хотя бы для практики. Так, давайте мы пометим это, пометим комментарий, что нормалки средние двух векторов. И сейчас добавим нормалки векторов. То есть к этим двум нормалкам мы добавим еще нормалки от диагональных точек. То есть сейчас у нас вот эти точки А1, А2, А3, А4. Добавим, давайте еще, знаете, какие точки? Так, это у нас текущие. И мы добавим вот эти точки. Это у нас будет А1. Это у нас будет А2. Почему я называю 1, А2? Потому что мы сейчас просто будем копипастить и чуть-чуть подправлять график, чтобы не запутаться. Поэтому я называю одинаково их. А3. Это А4. И потом, найдя среднюю нормалку здесь и среднюю нормалку здесь, мы опять соединим, сложим их и найдем среднюю нормалку из 4. Заходим. Давайте пока график уберем этот. Первое, что я сделаю, я просто смело беру и копирую все это. Дальше. Нам нужно
вот здесь вот поменять координаты. Сейчас у нас координаты вот этих точек, а нам нужны координаты вот этих точек. Давайте разбираться. А1. По x у нас минус 1. По x минус 1 стоит. По y тоже минус 1. Правильно? По y 1. Это А1 точка. А2 точка. Точка А2 у нас имеет по x 1, по y 1. Единички. Дальше. Третья точка А3. x1, y минус 1. Минус 1. И четвертая точка минус 1, минус 1. Минус 1, минус 1. Так, здесь подправили. У нас получилось, что... Так, здесь все то же самое, то же самое. А2 умножить на 1. Да. А3, А4 умножить на А3. Да, у нас получается правильный вектор. Здесь input оставляем. Ничего страшного, что мы вызываем два раза одну и ту же переменную. Можно было, конечно, сделать так. Но я думаю, так тоже сработает. В этом ничего страшного нет. И теперь усредняем, да? То есть у нас средняя нормалка есть вот это и средняя диагональных векторов. Сейчас где у нас усреднение было? У нас усреднение было вот здесь вот, до вот этого момента. Теперь давайте опять координаты x складывать. Мы складываем координаты x. Так как это уже не 4 вектора, а здесь из двух мы делаем один вектор, и здесь из двух мы делаем один вектор. Здесь получается опять же два вектора, и опять же делим на 2. Если бы мы вот здесь не делили на 2, ни там, то надо было нам сейчас просто делить на 4. Но я не буду исправлять сейчас все. Мы просто разделим на 2 и еще раз на 2. Так, это x координата. Дальше складываем y координаты. Тоже делим на 2. Странно, что я тут вычел 2. Угу. Делим на 2. Делим на 2. И координаты z складываем. И тоже делим на 2. Все, вот это у нас усредненное значение 4 векторов параллельных нормалей. Так, и значит, одну часть мы вот это вот удаляем. А сюда мы вставляем x, y, z. Попрактиковались в копипастинге, да? Проверяем, все ли у нас правильно. Так, здесь мы соединили, здесь усреднили, соединили, нашли единичный вектор. Да, по идее все должно правильно работать. Давайте посмотрим, визуально что-то меняется при приближении. Какое-то изменение есть. Ну, то есть получается вот это нормалки. Средняя от 4 векторов. Естественно, эти нормалки считаются дольше, но они точнее. Нормалки средние 4 векторов. И я подозреваю, что в каких-то картах, где присутствуют какие-то диагональные изменения высоты, я думаю, вот эта карта будет лучше отрабатывать, чем вот эта. Не уверен, но возможно. То есть сейчас мы создали свои нормалки, которые мы можем использовать. А самое главное, мы теперь знаем, как это все делать, как это все устроено. Мы знаем, как увеличивать интенсивность, как восстанавливать третий канал нормалок высот, который не обязателен на самом деле, да. Так, интенсивность мы можем вынести. Давайте мы
Сейчас создадим переменную коэффициент kf. И вместо этого инпута мы возьмем переменную коэффициента. Это мы удалим. Это оставим. У нас стало все белое, потому что по умолчанию коэффициент равен тут нулю. Не единице. Давайте 22 поставим. Во, вернулось обратно. Здесь давайте то же самое. Мы вместо инпута возьмем коэффициент. Input удаляем. И то же самое вставляем сюда. Это удаляем. Это нам можно удалить. И здесь мы подчистим тогда input value. Подчистили. Все, теперь на превьюхе, если мы будем увеличивать, мы видим, что у нас увеличивается нормалка. Вот так сильная. Кстати, на сильной нормалке какие-то изменения есть. Да, вижу, есть изменения. Так, и мы теперь давайте тогда уже сделаем финальную ноду. Мы возьмем input grayscale и сюда, и сюда. А здесь мы возьмем switch. Switch color. И вставим сюда. И в настройках мы добавим новый параметр. Как бы обозвать? Давайте обозначим high quality, что ли. И будет это у нас булевая операция. По умолчанию у нас будет ложь. Но если мы захотим high quality сделать, более четкую нормалку, более правильную, то мы будем переключаться с помощью свитча. И у нас будет считаться нормалка из 4 векторов. И в принципе мы можем это сохранить. И вот у нас наша нода новая. Так, и давайте еще сбежим чуть вперед. Мы сейчас создадим свою функцию. Я посмотрел на граф. То есть вот эта вот часть и вот эта часть, они очень похожи. Тут одинаковые входящие значения и одинаковые выходящие значения. Это прямо стопроцентная функция. Что такое функция в Substance Designer? Функция это та же самая, допустим, давайте я сейчас возьму, допустим, вот минимум. Так, где это? Потерялось. Давайте здесь. Допустим, возьмем, или модула. Вот модула. То есть тут это в принципе функция. Тут два входящих значения и одно выходящее. Либо можно зайти в библиотеку и найти тут функции. Вот они все функции, можно вытащить. Да вот, допустим, функция 2π. Если мы откроем, посмотрим. Тут нету входящих значений. Тут только число. И оно же и есть выходящее значение. То есть своего рода функции, которые на вход не принимают никакие переменные. Как создать функцию? Создать функцию очень просто. Вот у вас есть, давайте я это закрою. Вот у вас есть проект. Нажимаете на правую кнопку мышки. И здесь выбираете New. Substance Function Graph. Все.
Вы создали функцию, вы можете здесь ее переименовать. Давайте мы сразу ее переименуем. У нас будет функция векторное произведение. Да? Мы напишем вектор multiply, да? Как-то так. Вот мы создали функцию, она еще пустая. И сейчас скопируем сюда наши ноды. Давайте прямо вот так вот. Ctrl-C. Ctrl-V. Так, я скопировал ее. И сейчас мы ее немножко подработаем. Нам нужны два входящих значения. То есть два вектора трехмерных. Для этого вот здесь нужно создать две переменных входящих. Нажимаем один раз. Здесь float, выбираем float 3. И напишем вектор 1. Все, мы создали первую переменную входящую. И точно так же можно создать вторую, либо скопировать, продублировать, потому что они одинаковые будут у нас. И выбрать здесь вектор 2. Точнее, название поставить здесь вектор 2. У нас есть две входящих переменных. Как мы их записываем в графе здесь? Мы выбираем getFloat3. И здесь вот они наши переменные. Здесь еще появились также переменные y1, z1, x1. Это вот эти переменные локальные, которые мы создавали. В принципе, мы ими не пользуемся. Я их написал только для того, чтобы граф читался удобней. Можно было, конечно, комментариями написать, но я написал так. Итак, у нас есть вектор 1. Мы скопируем и поставим еще вектор 2. То есть у нас вот есть два входящих значения, и я подставляю их вот таким образом. Дальше. Выходящее значение в функции должно быть одно. У нас здесь сейчас три переменных. Поэтому мы соединяем в тройной вектор их. И уже это делаем выводной нодой. Все, вот на самом деле сейчас функция уже готова. Смотрите. Заходим в наш граф. И просто перетягиваем сейчас функцию сюда. Вы видите, здесь есть два входящих значения. Один вектор, второй вектор. И одно значение, которое у нас выходит. Его придется разделить здесь на три части. У нас будет здесь x, y и z. И сейчас поменяем местами. Подставим x сюда, y сюда. Так, и z сюда. Вот это теперь мы можем все удалять. И вот это мы можем все удалять. Смотрите, у нас сразу как упростился граф визуально. То же самое мы можем заменить на это. То есть я просто копирую и подставляю вектор 1 сюда, вектор 2 сюда. А эти значения x, y заменяю на предыдущие x, y, которые шли отсюда. Все, я вот этого могу удалить. И теперь у нас получился такой компактный граф. То же самое можно сделать во втором пиксель процессоре. Я этим заниматься не буду.
У нас было вот так, я чуть поменял местами тут. И теперь давайте проверим. Давайте мы подставим нашу карту высоты, на которой мы экспериментировали. Так, и нам нужно выбрать, давайте зайдем в превью. Нам нужно, чтобы high quality был false. Все верно. Вот эту часть мы меняли. И тестим. То есть, в принципе, все работает то же самое с нашей функцией. Точно так же, как и без нее. Вот я поменял сейчас на high quality. Все одинаково работает. Но граф читается намного удобнее и приятнее. Очень часто функции применяются еще когда, допустим, функция идет в функцию. Вот тогда она реально спасает. То есть если сейчас это нужно, чтобы читался хорошо граф, то вот такого плана функции, ну эту функцию так, конечно, нельзя делать, она у нас не предназначена для этого, но бывают функции, которые вот именно, допустим, входят одна в другую, и если писать граф без этих функций, то он просто будет огромный. И в этом случае функции очень спасают. Так что функции очень удобная вещь, чтобы читался граф понятно. Ну и плюс ко всему для редактирования вы можете поменять что-то в функции, и у вас поменяется и вот здесь все сразу же. Для редактирования это упрощает работу. На этом по нормалкам все. Идем дальше.